Один герой одного фильма. Душа у солдата журавлиная Всегда мне попросится. Вот и отлетела еще одна чистая душа Царства Небесного. Я не знал Вадима, какой он был в мирной жизни. Я знал его как солдата. Это моя работа, я обязан это знать. Это солдат был от Бога. Я не преувеличиваю. Не чурался, не гнушался, никакой работы. Самое трудное, самое тяжелое. Хотя там вся работа тяжелая. Но... Выполнял, как говорится, на пол вздохи. Весело, шутя. Овладел всеми войск... военными специальностями. Был классный водитель-механик БМП. Овладел специальностью оператор-наводчик освоил СПГ, АГС, все виды стрелкового вооружения. Трусом не был никогда, насколько я его знаю. Ну, тот последний бой три дня назад. Аватары полезли, как обычно, нагло, самоуверенно. Ну мы, как обычно, смели их. Как говорится, все было по плану. Тогда они использовали свой последний шанс – дальнобойную артиллерию. В частности, самоходные артиллерийские установки, САУшки. Стали гасить по нашей позиции жестко, а мы не могли ответить, потому что всю нашу тяжелую артиллерию, согласно Минским договоренностям, мы отвели. Мы их просто не достали, это было очень далеко. Били грамотно буквально у командира был единственный выход. Дать команду укрытие. И буквально последними снарядами, если не последним, он угодил в тот блиндаж, где сидели бойцы, в том числе и Вадим. Два бойца сидела с краю, их выбросило просто взрывной волной, контузило, но они уцелели. Вадим сидел глубже. И так получилось, что в снаряд попал именно именно в него. Его просто засыпало бревнами, камнями, землей. Когда его достали, его уже с нами не было. Возникает тривиальный вопрос. Но почему, почему уходят всегда самые лучшие? Он был одним из тех. Я не могу ответить на этот вопрос. Я не знаю ответа.